Добрый день всем! У нас продолжается рубрика «Честный отзыв от СТО». У нас там прошло уже несколько марок автомобилей, и вот к нам попал э, экземпляр Mercedes Тега. Хотелось бы ему тоже уделить внимание, потому что много вопросов к нам приезжают на СТО, задают перевозчики. А какую машину лучше взять? Там Ман, Мерседес, Ивека, Вольво. То есть и вот благодаря вот таким вот легким маленьким обзорчикам, мы можем нарисовать какую-то картинку для потребителя. Потому что мы из ТО, мы каждый день с ними сталкиваемся. И мы, в принципе, для себя выявили самые слабые места этих автомобилей. Ну и также, как бы, их преимущества. Значит, поехали. У нас Mercedes Atega 718 модель, 8 серия. Это пятитонник. Ну, по техпаспорту он двух с половиной тонник. 180 лошадиных сил, мотор 4.3, стандартный, который ставился на Mercedes с 1998 года по 2014, практически без изменений. Единственное, европятые там добавили экологию, немножко изменили там головку, но глобально мотор тот же самый. Значит, этой машинке хотелось бы уделить максимально больше внимания, потому что я имел опыт владения вообще этими транспортным средством. И хотелось бы вам более раскрытый обзор сделать и, наверное, больше расхвалить эту машину. Потому что в моем понимании лучшего пятитонника на рынке просто нет. Вот просто его еще не создали. Вот именно Mercedes Atega до 2014 года, Евро 5, вот максимально. Это, это конечно, Крепчайшая машина, можно сказать, неубиваемая, с колень поднимаемая за адекватные деньги в ремонте и вообще в обслуживании содержать или ее поднять с колен тоже стоит адекватных денег. На нее очень много разборки, на нее очень много запчастей аналоговых, оригинальных. То есть, ну, я не знаю, такого количества запчастей и ушных и новых, наверное, ни на одну марку ну, найти невозможно. Есть запчасти, которые не ходовые, они стоят копейки. Есть запчасти, которые, понятно, ходовые, они стоят денег. Начнем с мотора. Стандартно с мотора, потому что это самая дорогая штука, которая есть на, на этом автомобиле, особенно в коммерческом транспорте. Этот вопрос беспокоит всех, это мотор. Потому что восстанавливать его очень дорого. Мотор э, глобально без болезней, ну у него нету просто болезни, то есть это ресурсный мотор, который может на объеме 4.3, он может выходить спокойно до 1.5 миллиона, на, на объеме 6.9, я не знаю, он там по-моему бесконечный, он там до 3 миллионов, наверное, может выхлопать, если ну, масло адекватно вовремя менять, следить, то есть до 3 миллионов они, я думаю, выходят вообще без проблем, это двигатель, ну, я не знаю, что с ним нужно сделать, чтобы его убить. Он надо слить просто масло с поддона и поехать без масла. Вот тогда он у вас умрет. А так это крепчайший мотор. Значит, давайте уделим время объему 4.3. 6.9, в принципе, он с такими же болезнями, как и 4.3. Значит, мотор 4.3 на пробеге 600-700 тысяч километров от 600 вам придется заменить прокладку головки. Лучше это сделать вместе с компрессором, с переборкой прокладки под головкой компрессора у вас это проявится следующим образом у вас расширительного бачка будет выбрасывать тосол. То есть если у вас пробег там ну, за 500, даже тысяч километров и адекватная была эксплуатация перегревов не было. то есть прокладка там стоит между блоком и головкой железная, она просто от времени сгнивает и пробой получается газов э, в систему охлаждения. вы это увидите у вас будет выбрасывать тосол будет она подогреваться, выплевывать тосол, может быть даже сначала маленькими порциями, но ну, на 99% это прокладка под головой. Ну, бывали случаи, что это была прокладка под компрессором. Прокладка под головкой меняется, ну, соответственно, вы попадете на ремонт самой головки. Это плоскость, клапана, сальники клапанов, то есть привести головку в порядок, потому что ну, по пробегу, скорее всего, там уже и клапана износятся, То есть вот это то, что вам нужно будет сделать на пробеге там 500, 600, 700 тысяч километров. Все, в остальном, ну как бы вы эту процедуру сделали и дальше катаетесь, меняете масло, там каждые 15-20 тысяч километров, смотря какое вы там заливаете. И у вас глобальных проблем с этим двигателем нет. Дальше по навесному этого двигателя. Компрессор, ну да, так же само периодически вылетает э, компрессор. Э, он, конечно же, не ходит миллион километров, как двигатель. То есть, ну, это плановая эксплуатация, вы там поменяли прокладки, его обслужили, и там на 200-300 тысяч километров про него забыли, в зависимости, какие вы туда запчасти поставили. Дальше самый важный момент, это топливная аппаратура. Этот мотор идет на ПЛД-секциях, хоть Евро-3, хоть Евро-5. Да, он громковатый мотор, он шумноватый за счет ПЛД-секций, но он, наверное, один из самых стойких по топливной системе, ну, то есть крепче и лучше в эксплуатации, чем PLD секции Мерседеса, нам на СТО, наверное, машинки не попадались. То есть за всю нашу историю обслуживания вот этих автомобилей мы PLD секции сделали буквально на двух или трех автомобилях. Причем там пробег был далеко за миллион. Ну, может там так так совпадало, что люди где-то их делали в другом месте. Но в основном э, ПЛД секции вас не будут беспокоить. Их на разборках валом. Даже если вы по номеру там подберете, не захотите ее ремонтировать, сильно вкладываться, у вас нет денег, вы захотите купить бэушную ПЛД секцию, то есть вы можете ее смело покупать, там понятно, отвести топливщику, проверить, потому что это насколько крепкий агрегат, но ну, он практически не выходит из строя, очень редко. То есть вы сделаете 4-5 раз форсунки, а ПЛД-секции сделаете всего лишь один раз. Ну вот такая примерно статистика. Дальше форсунки. Форсунки гораздо чаще выходят из строя. Понятно, вы залили солярку с водой, вы уложите все. И ПЛД, и форсунки все одним махом. Но даже небольшое количество воды в солярке, ПЛД-секция, она переработает и будет дальше спокойно жить и эксплуатировать, вы ее будете дальше нормально. Дальше форсунки. Форсунки здесь стоят обычные распылитель, Никакого там электронного впрыска, ничего там этого нету, то есть ремонт форсунки стоит примерно 70-100 долларов, это на хорошем распылителе, вот 4 форсунки, 4 цилиндра, там 400 долларов отдали, грубо говоря, сделали форсунки и поехали работать дальше, ну то есть там буквально там, ну, в зависимости от топлива, ну свои там 50-100 тысяч километров они выхаживают без проблем, ну и цифра как бы по ремонту она адекватная. Дальше болезнь, касается вокруг двигателя, это интеркулер. Как и в принципе в большинства автомобилей, с годами пластиковые бачки начинают отслаиваться от основного, от интеркулера, сечь, течь, ну как бы вот такое дело. То есть, ну это тоже устраняется, варятся алюминиевые бачки, все это сваривается интеркулер, это все делается, это стоит тоже там адекватных денег, порядка 150 долларов. И у вас интеркулер, который практически вечный. Все остальное, я же говорю, повторюсь, меняете масло, меняете фильтра и вы вообще никуда не лезете. И еще одно глобальнейшее преимущество, по моему мнению, этого автомобиля ⁇ это э, запуск в зимний период. То есть эта машина в минус 30 заводится как в плюс 30. У нее нет проблем с перемерзанием топлива. Даже если у вас в баке сметана кисели, я не знаю, каким образом им удалось сделать систему питания этого двигателя, что она не боится там, прихваченной солярки, глобальных морозов, но если у вас живой мотор, живая топливная, Проблем зимой вы никаких испытывать не будете, то есть, это минус 30. Вы заведете ее там буквально, если живые аккумуляторы можно сказать, что с полтыка. На мое удивление. То есть, это наверное для зимы самый приспособленный автомобиль. То есть, вам вы не будете поднимать кабину, вы не будете лезть там с паяльными лампами, куда-то что-то греть, кипятильники, горячая солярка, антигели. То есть у вас вот на Мерседесе Атега, кто ездит или кто владеет, они подтвердят мои слова, то есть там нету проблем. Если живой мотор и живая топливная, оно все работает, все запускается в любой мороз. По мотору вроде бы так адекватно все попытался объяснить, подытожим. Ну из минусов я считаю, что там интеркулер вот такое глобальное, что у этого автомобиля. Дальше переходим плавно к коробке и сцеплений. Машины с 2005 года начали выпускаться к сцеплению на пентазине. Уже начали заливать пентазин вместо тормозной жидкости до 4 что водители очень часто путают. И основная проблема заезжания замены главного или выжимного это водитель не посмотрел надпись на крышечке пентазин и залил туда ДОТ-4, оно все разъело все убило, мы поменяли в принципе, что на пентазине, что на ДОТ-4, там единственная разница только в стоимости выжимного подшипника и главного сцепления, главного сцепления там небольшая разница, а выжимной подшипник существенно там примерно где-то процентов 40, наверное, разница по стоимости, но сцепление его заменил и катаешься дальше, никаких проблем нету. То есть вот если на Мане ТГЛ главное сцепление, он там стоит космических денег, и в принципе это не одна из самых надежных штук, то здесь обычный стоит главное сцепление, никакого там пневма воздуха к нему не подходит. Это обычный главный, который без пневма усиления работает от педали. Никаких с ним проблем нету, они ходят там, я не знаю, по 15-20 лет. Очень редко мы сталкиваемся с тем, что мы их в общем меняем. Сцепление, понятное дело, там по по пробегу меняется сцепление, ну, как бы заезжают машинки, по старые года сцепление меняется. Но это тоже стоит адекватных денег. И есть огромнейший выбор, там, начиная от самого дешевого, заканчивая самым дорогим. И причем это такая поступе, поступ, поступательная вырастающая цена, что там вы уже на свой карман можете подобрать. И даже самый недорогой вариант, он, в принципе, работает неплохо. Дальше от сцепления переходим к коробке. из трех типов. Это Mercedes оригинал, ZF6 и автоматы шли у них, ZF-овские. Касательно автомата. Но ну, это механика, которая сверху стоит робот и управляет этой коробкой. Самая фишка в том, что ну, этот робот, скажем так, у Мерседеса, у Атеги именно ну, не самый удачный, не самый надежный. Но есть выход из ситуации. То есть там снимается робот с коробки, вставляется кулиса, пенал кулисы рычаг. И то есть переделать на механику там порядка, по-моему, там 700 долларов все под ключ с запчастями с работой переделать эту коробку под механическую. Поэтому вы, поможете смело брать машину на автомате, когда она вам начинает делать мозги с переключением, вы просто можете обратиться в сервис или приехать к нам, мы вам переоборудуем ее на механическую коробку, выкинем кулису, там все это с завода заложено и переделывается очень, ну как бы не то чтобы легко, но, скажем так, коробку для этого менять не нужно, там не нужно докупить некие запчасти, там педальми меняется кулиса, то есть мы это все можем вам воплотить в жизнь и будет оно работать долго и счастливо. Но сам автомат, повторюсь, он на, на отеге, ну, не самый надежный, я бы сказал, вот этот узел. То есть, понятно, если вы возьмете машину на пробеге 200 тысяч километров, то она будет работать, ездить и никаких проблем вам не создавать, там, тысяч до 500. Ну, а за 500 тысяч там уже могут быть вопросы по этому автомату. Ну, там больше не по автомату, а по роботу, который переключает. Там много факторов. Компрессор, воздух, масло забивается, ну, в общем, но, ну, как бы, проблемы могут быть. F6 это ничем не отличающаяся коробка. Мандав, Рено там мидлом и шла на ZF6, то есть глобально они там ничем не отличаются, там немножко изменены кол колокол, подцепление, но нутрянка это одна и та самая ZF6 коробка. То есть она ремонтно пригодная, то есть на нее есть запчасти, это все адекватных денег стоит, болеет 2-4 передача э, стандартный ZF. Ремонт ее стоит адекватных денег, там в разных случаях по-разному, но это не, не какой-то космос. Коробка Mercedes, оригинальная Mercedes. Вот там ситуация сложнее, то есть она не ремонтируемая относительно, потому что запчасти можно заказать только через оригинальную программу Mercedes. Поставщиков запчастей, если есть оригинальная программа, они эту коробку могут разложить на запчасти и номера. Внутри коробки ни одна деталь не номерована, то есть по номеру подобрать невозможно. Даже подшипники идут без маркировки. То есть почему так сделал Мерседес, непонятно. Или чтобы им отправляли на ремонт завод, они ремонтировали. Ну, то есть с Мерседесовской коробкой есть проблемы. Но они взаимозаменяемые. То есть если у вас что-то коробка Мерседес, то, в общем, вы можете поставить ZF6 их более чаще они встречались и при этом ничем вы не пострадаете кулисы все одинаково все взаимозаменяемое легко просто ничего пересветливать переваривать перерезать не нужно одну коробку сняли вторую поставили по валу по всему они в общем одинаковые отличие основное zf6 коробка она в задней части коробки крепится на двух лапах прикручиваются к коробке лапы и две лапки на подушке вешаются. Это ZF6. Цельная балка на коробку, то есть и сверху прикручивается к корпусу, это коробка Mercedes-Benz оригинальная. То есть вот эти основные отличия, как вы визуально можете идентифицировать быстро. Я имею в виду быстро, там не ища таблички, расчищая грязь. Это по заднему Креплению под подушки, цельная платка Mercedes-Benz лапки прикручены к корпусу. Это ZF6, дальше от коробки переходим. Что у нас дальше? Кардан да кардан, но ну, это я считаю, тоже неубиваемая часть. Мы стараемся, если карданы переделывать под ман или как вот у мана ЛЕ там болезнь, там, ну и мана вообще глобальная болезнь со шлицевой, мы стараемся переделать под мерседесовский кардан. То есть он максимально простой, максимально облегченный, максимально дебелая там шлицевая максимально рекомендованные себя в эксплуатации подвесные подшипники. Они ходят хорошо, много лет, ну как относительно много лет если он оригинальный mercedes то он ходит очень хорошо но даже и подделка скажем так на какой-то год ее хватает даже там самый дешевый подвесной по кардану подытожим то есть крепкая деталь крестовины ходят хорошо шлицевая ходит хорошо то есть на ремонт э, карданов там на замену шлицевых у нас за всю историю СТО у нас такого не было то есть мы не меняли карданы шлицевые я жрю ну, ходят очень хорошо ну подвесные понятно мы меняем Дальше с кардана переходим на задний мост. Задний мост, там есть нюанс. На пробеге за 500 тысяч километров, это то, что мы заметили, э, стираются зубчики на полуосях, то есть шлицевая на полуосях, причем и на полуоси, и внутри и в блоке сателлитов, то есть в этих грибках она стирается, и это проявляется тем, что у вас в какой-то момент это прокрутит шлицы, скрутит, и передачу включаете, машина стоит на месте. Вот с этим мы сталкиваемся не то, чтобы часто, но вот мы заметили, если у машины пробега за полмиллиона, и особенно люди там, которые не очень любят менять трансмиссионное масло. То есть вот эта проблема, она часто проявляется. Но опять же таки, есть ремкомплект блока сателлитов. Он продается отдельно, за этого не нужно. Либо вы покупаете задний редуктор в сборе бэушный, там это можно оценить состояние шлицов под полуось, и цена там плюс-минус 400-500-600 долларов редуктор в сборе стоит, он в принципе больше ничем не болеет, сама пара находит хорошо и даже на тех машинах, которые люди возят там, по 5-6-7 тонн на вот 17 колесах, то есть проблем с самой парой нету. Ну вот есть вот этот вот нюанс по пробегу, то есть за 500 тысяч быть готовым или лучше залезть пересмотреть, потому что были случаи, когда вдруг на трассе машина просто останавливалась, и приходилось там тратить кучу денег на ее эвакуацию. Поэтому это не так дорого стоит ремкомплект блока сателлитов. И если туда вовремя полезть, то даже может сохранить полуоси, потому что больше шлицы вырабатываются в самих сателлитах, куда вставляется полуоси. На полуоси как-то они там еще держатся. Это что касается заднего моста. Дальше ступицы там стоят рядные подшипники, не конусные. То есть, ну, блок ступица, назовем ее. Она меняется хотя там завод Мерседес, оригинальная запчасть Мерседес, она идет в сборе со ступицей, понятное дело, но аналоги отдельно делают подшипники, то есть оно меняется, что спереди, что сзади, подшипники ходят, тоже по нашему наблюдению, вот где-то за 500 тысяч километров, вот я бы очень сильно обращал на это внимание. Потому что, как правило, заканчивается умерший подшипник, заканчивается либо заменой чулка, если это сзади, либо восстановлением чулка если это сзади, если спереди, то заменой балки или вообще заменой ступицы, потому что там, когда э, умирает подшипник, все разогревается до бешеной температуры и по трассе, едя, человек может этого не заметить, не увидеть. Ну, как бы водитель не обратить внимания, и это все плачевные последствия. Поэтому вот бы я, если у кого пробег за 500 тысяч километров, и человек не сталкивался, я бы на СТО попросил обратить внимание на эти подшипники, пересмотреть, передергать, может быть, даже где-то там заменить смазку, вскрыть их. Они вскрываемые, обслуживаемые, их можно перемыть, обслужить. То есть это такая вот штука, на которую я бы обратил внимание. Дальше нас пневмосистема, это весь воздух на машине, краны, там, трубки, все вот это дело компрессор, да, начиная с компрессора. Ну, про компрессор я уже там глобально к мотору э, касался, но там немножко добавлю, в принципе, компрессор, я не могу сказать, что он ненадежный, там делает мозги, то есть, ну, периодически вы будете там раз в 200 тысяч километров к нему возвращаться, там, 150 э, к его обслуживанию, там, замены прокладок, но это все не так уж и дорого, там, даже, по-моему, э, компрессор сам новый, он там не каких то космических денег стоит. Что касается пневмосистемы и кранов, это тоже немаловажная штука. Пневматика, да, назовем ее так. Я бы не сказал, что она здесь очень сложная. Здесь можно обходить некие краны типа... Краны модулятора передней там задней оси мы знаем решение, как выйти, особенно у старых машин. Там 6-5 года мы знаем, как немножко это переделать на механику. Главный тормозной здесь механический без электроники, поэтому можно здесь немножко поиграться. То есть краны сами по себе, самый дорогой, это понятно, кран, модулятор передней и задней оси, а все остальное, ну, можно сказать, механической электроники, там минимум, пневмосистеме, и как бы это все ремонтируется, взаимозаменяется, и как-то даже, можно сказать, колхозится, то есть, ну, обойти можно там дорогие элементы, поэтому на мое мнение, что сама пневмосистема, она у Атеги очень надежна. Периодически единственное, что Будете сталкиваться, это с краном разгрузки, он там ну, раз там в три в четыре года может заклинить, то есть или, или не сбрасывать, или наоборот заклинить в момент сброса То есть меняется он несложно, он здесь свой Mercedes Атега, у него свой, потому что к нему прикручивается четырехконтурный кран, это все как бы узел. Но отдельно кран разгрузки он продается, он тоже стоит, кстати, адекватных денег и даже самый дешевый вариант какой-то год на нем работает там дизель техник типа ну какой-то там недорогой вариант не буду называть бренды там полу китай полу, полу она э, даже год какой-то у вас отъездит ну а если вы поставите оригинальный там бабка он конечно будет ездить там ну, как бы долго ему но сама пневмо сама пневмо система я считаю что относительно простая для современных машин ремонтно пригодная, ну и относительно не делает мозги, то есть ходит очень хорошо. Дальше колодки, тормозные диски, я не считаю, что там нужно акцентировать внимание, в принципе стоит все адекватных денег. Суппорта, суппорта, по моему мнению, они лучше, чем на мане стоят. Суппорта у нас стоят, ну тоже в двух вариациях и шли, Кнор, Бремс и Вапка система с тормозная. Но суппорт сам по себе под дотегу исполнен, лучше. Кстати, он одинаковый с маном ТГЛ. Он лучше защищен, чем на мане ЛЕ, да, там старого образца. То есть, ну, по моему мнению, суппорт на АТГ ходит дольше, чем на всех остальных пятитонниках. Поэтому суппорта относительно живучие дальше по ходовой, по передку, ну рулевые тяги, наконечника не вижу смысла акцентироваться, это все недорого, я бы хотел акцентировать внимание на шкварнях, за всю историю обслуживания Mercedes Atego мы заменили шкварня только на двух машинах, я не знаю почему так, у меня у самого была Mercedes атега ну бить шкварня я не знаю что с ними нужно сделать, То есть даже если ты их шприцуешь раз, два, в три месяца, но они ходят очень хорошо то есть вот шкварня это прям это ихняя фишка то есть ну, вот, я знаю машины к нам приезжают 2006 2005 года выпуска там еще оригинальные шкварня стоят никто туда не лазил и нам удавалось ну удалось поменять только на двух машинах шкварня а так практически мы на отеля шкварня никогда не меняли и шкорень там исполнен никакой пресс ничего не нужно он конусный то есть сняли крышечку хороший хлесткий удар он вылетает то есть даже в в принципе, в домашних условиях его можно заменить. Не нужен какой-то спецпресс, как на мане, там, выдавливать, давить. То есть это все легко меняется. Это то, что бы я хотел акцентировать. И шкворень стоит очень-очень адекватных денег. И вообще эта вся машина, она для... Как для Мерседеса, я считаю, она очень дешевле. То есть ман, если поставить ман ТГЛ, то он на порядок будет дороже. Вот Mercedes Atego, он по цене вот похож с маном LE. Вот L2000 и LE, они вот в одной ценовой политике, в одном ценовом диапазоне. Что касается дальше, по технической части мы прошли электроники. Болеет жгут плюса от аккумулятора на мозги. Это вот болезнь. Моторная проводка с годами пересыхает, ее нужно менять моторную косу электроники датчики в принципе датчик коленвала датчик распредвала тоже по пробегу там за 500 тысяч мы их то есть мы это я вам называю то что мы не то чтобы часто но мы это делаем периодически к нам заезжают машины с такими проблемами датчики коленвала распредвала Мозги, в принципе, блок управления двигателем живучий, если его не замкнуть, не коротнуть, там ну, ничего не произошло в бортовой системе, то они работают очень хорошо. Машина все с 1998 -го года по 2014 год иммобилайзер, оборудованный иммобилайзером, проблем с ним не было, таких, чтобы там ключ не видела, то есть вот такого плана там не приходилось нам с этим работать что по моему мнению еще является плюсом это электронный щуп который выводится на приборку и электронный щуп масла электронный щуп уровня охлаждающей жидкости и уровень омывателя но ну, это такое то есть эта машина не позволит профукать масло, профукать уровень тосола водителю, то есть она будет пищать, кричать, светить низкий уровень масла, долейте мне масло, долейте мне тосола там, то есть, ну, охлаждающие жидкости, то есть тут очень тяжело профукать этот момент. Еще одна классная фишка есть у этой машины, если у нее пропадает давление масла, блок управления двигателем даст вам поработать 15 секунд и дальше упадет в аварию. То есть его можно будет разблокировать только с помощью ноутбука. Но это не даст вам уграть двигатель. То есть это спасет, скажем так, ваш мотор. Поэтому вот это, то, что есть у него, еще такая вот грандиозная фишка. Дальше. Гниющая кабина. Как в принципе на Мерседесе это пол. Вот лонжерон кабины. Вот это вот у них болезнь по, по коррозии. А в остальном, на мое мнение, это очень комфортный автомобиль очень надежный и очень дешевый в ремонте и это вот самое основное я же я повторюсь что среди всех пятитонников я бы его поставил на первое место потому что это вот ну так в народе назовем его трактор который будет работать и не создавать вам проблем ну, опять же таки, от состояния. Если, понятно, вы купили там машину 98 -го года и надеетесь, что она там будет ездить, не ломаться, но даже такие экземпляры, они восстанавливаемые. То есть мы очень много от их поставили на, с и на ноги, и люди катаются. То есть у них есть предел потраченных денег. То есть вы тратите, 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 и вот вы доходите до определенного предела, и дальше машина как бы начинает работать и не выносить вам мозг. То есть там есть ограничитель. Потому что по некоторым маркам, я не буду называть их, но по некоторым маркам этого ограничителя нету. Люди тратят сумасшедшие деньги, а ограничителя этого нету, то есть там еще дальше продолжается и продолжается, и людей просто опускаются руки, они продают потом за копейки и хватаются за голову зачем мы тратили в него деньги, хотя мы и отговариваем о от таких ситуаций. лучше купить хороший исправный автомобиль, работать на нем и как бы зарабатывать деньги, не создавать проблем ни себе, ни заказчику, ни водителю, то есть работать и зарабатывать денежку, но не всегда так получается, не во всех есть деньги на сразу хороший автомобиль, поэтому вот Mercedes Атега это та, та модель, которая вот ее даже можно покупать, грубо говоря, на коленях, потому что восстановление ее будет, по крайней мере, самым дешевым среди всех пикетонников. Потому что разборки на нее очень много, бушных запчастей очень много, и там, ну, как бы можно цены выбрать, но ну, вообще минимальные, по из-за перенасыщенности рынка. Ну, а так вроде бы вам все рассказал. Надеюсь, вам этот обзор был полезен, там, в выборе автомобиля. Тут вопросы пишите в комментариях, мы вам обязательно ответим.